вот так вот ей управляем, вот так. Помните фильм «Красотка», где они выходили на поле? Номер 1 играл сегодня этим мячом. Вот, мяч с отметинами. И мне его подарили. Представляете? Все в этой игре, все правила выстроены так, чтобы лошадь и самого игрока не повредить ни в коем случае. Привет, меня зовут Даша, я живу в Буэнос-Айресе, и на этом канале я рассказываю о жизни в Аргентине. Если вы рассматриваете Аргентину как страну для переезда, возможно, вас заинтересует видео на моем канале на тему о том, как самостоятельно снять квартиру в Аргентине, куда отдать ребенка в школу и интервью с директором школы, и серия интервью с аргентинским специалистом по миграционным вопросам и российским юристом. А если вы уже в Аргентине и рассматриваете эту страну для постоянного проживания или инвестиций, возможно, вас заинтересует видео на тему покупки земли или квартиры в Аргентине. А на моем телеграм-канале «Аренда в Буэнос-Айресе» вы сможете ознакомиться с актуальными вариантами квартир в аренду, условиями индивидуального подбора квартиры для вас, а по хэштегу «Наши новоселы» и отзывы оценить результаты нашего опыта по индивидуальному подбору квартир. Буэнос-Айрес – город с широкими возможностями для разнообразного отдыха – спортивного, культурного, активного, спокойного на природе. Чтобы отслеживать актуальные мероприятия в городе, вы можете воспользоваться специальными сайтами-агрегаторами афиш, например, вот этим – Tiki-Tag. Среди спортивных мероприятий на текущую дату можно посетить мотогонки, соревнования по регби, гандболу, большому теннису. С помощью фильтров вы можете отсортировать интересующие вас форматы мероприятий. Еще один сайт-агрегатор называется Viagogo. На нем тоже можно найти большой выбор театральных событий, концертов, выступлений музыкальных групп. Еще есть несколько телеграм-каналов, которые регулярно отслеживают новинки, концерты, события, фестивали и размещают анонсы этих мероприятий на русском языке. Конное поло в Аргентине – это не просто игра, это образ жизни. Детей сажают в седло и приобщают к игре с 2 лет, а жеребят и того раньше, на 2-й день после рождения, представляете? Всего через 3 года ребенок и лошадь становятся спортивной парой и могут выходить на поле. Во взрослую команду мальчиков принимают, начиная с 9 лет, а с 12 подростки допускаются в профессиональную лигу. Люди такие все красивые, наряженные. Очень много активаций различных брендов. Представлены марки и одежды, и напитков, и аксессуаров, банки. Вон какие клюшки бамбуковые. Очень. Они и гнутся, и при этом легкие, современных материалов. Каски для модниц. Под разный аутфит, под разный лук, разные цвета касок. Даже вот такие цветные. Красотища, да? Народ прибывает, приходит. Мероприятие начинается в 4:30, но вход уже открывается в районе часа дня. И, соответственно, можно пройти, что-то выпить, поесть, поучаствовать в каких-то интерактивных зонах, посмотреть, как проходит репетиция. Вот здесь на поле, на соседнем, здесь 2 поля расположены друг напротив друга. И уже идет репетиция. Ну, как репетиция? Это, по сути, разминка получается. Разминка, и все разогреваются. И участники, и кони. Виду спорта конное поло 2000 лет, более 2000 лет даже, я бы сказала. И исторически эта игра из Персии,
Персия, Индия, Пакистан, те страны, которые ввели традицию игры в поло. И далее английские завоеватели, завоевывая территории, перенесли уже эту игру в Европу. И с тех самых пор, как она попала в Англию, игра чуть-чуть поменяла свои правила, но незначительно. Многие годы поло даже входило в состав Олимпийских игр. А вы знали, что в России всего 50 спортсменов играют в поло? Представляете, всего 50 на всю страну. Смотрите, какие клюшки. Так, они выполнены из бамбука. Давайте посмотрим, гнутся ли эти клюшки. Они, получается, должны быть... Во-первых, она легкая. Так, сейчас я их поставлю как-нибудь. Так, посмотрим, что у нас за клюшки. Во-первых, ее нужно держать еще правильным способом. Ее держат вот так, как ракетку. Вот так берут, как теннисную ракетку. Соответственно, для тех, кто занимается теннисом, будет сделать гораздо проще. Вот, берем вот так вот. И вот так вот ее управляем. Вот так. Ну вот, еще она гнется. Вот она гнется. Она из бамбука. Вот, видите? Гнущаяся. Очень прочная, но очень легкая. Бамбуковая такая вот. Здесь у нее, получается, вот этим местом нужно ударять при игре. И очень важно не повредить лошадь. Все в этой игре, все правила выстроены так, чтобы лошадь и самого игрока не повредить ни в коем случае. Нельзя ударять по нижней части лошади, по ногам, инициировать падение игрока. В общем, очень важно соблюдать правила. Вот такие вот приспособления. В отличие от Европы, где поло ассоциируется с аристократизмом, элегантностью и роскошью, в Аргентине это общедоступное семейное развлечение. Лошадей разводят в многочисленных хозяйствах, которые называются эстасьон или станция. И лучшие поло-пони в мире, безусловно, аргентинского производства. В стране их количество исчисляется табунами, при этом за границей они на вес золота. И несмотря на модную современную технологию переноса эмбрионов, их все еще по старинке импортируют самолетами. При этом за время пути цена животных поднимается в разы. Поло пришло в Аргентину вместе с английскими иммигрантами, землевладельцами, прибывшими в эти края во второй половине XIX века. С помощью этих иммигрантов поло смогло найти в этой стране людей и лошадей, обладающих достоинствами, которые могли бы вывести его на лучший уровень. И на сегодняшний день из 1477 игроков в поло во всем мире 711, то есть почти 50%, сосредоточены только в Аргентине, а остальные в разных странах, таких как США, Великобритания, Уругвай, Франция, Объединенные Арабские Эмираты, Чили и другие. Ну а перед тем, как смотреть игру, нужно, конечно же, подкрепиться. Сегодня в меню асадо. Сейчас уже начнется игра. Игроки размялись, разогрелись. И вот уже готово поле. Поле ожидает своих зрителей. Потихонечку зрители собираются здесь на своих местах. Вот, видите, трибуна позади. И второй ряд трибун вот здесь позади меня. Пока еще все отдыхают в основной зоне, где расположены бары, рестораны, все гуляют по территории, смотрят на другом поле, как проходит второстепенная игра. Вот, но здесь у нас с вами, получается, пройдет чемпионат, открытый чемпионат по поло. И самые главные команды будут выступать именно здесь. Я уже видела игроков, команду в бейсболках цвета хаки. Они только что вот здесь играли на поле, и сейчас у них идет разминка. Очень плохо видно, они далеко от меня, но у них идет разминка. Две команды разминаются, это 4 игрока одной команды и 4 игрока другой команды. 8 человек сейчас на поле.
Вот там вдалеке, если видно, вот там вдалеке они разминаются. Они только что играли в футбол. И сейчас у них идет растяжка. Они растягивают ноги и делают упражнения на траве. Вот, важно сказать, что вот так выглядит поле, и это поле особенное на самом деле. В нем такая создана специальная корневая система для того, чтобы трава определенным образом врастала в грунт. Здесь используется песок, земля и, соответственно, ростки травы. Для чего это сделано? Для того, чтобы сцепление с землей, с поверхностью у лошади было максимально жестким и качественным. Потому что если лошадь будет скользить, то в этом случае она будет себя неустойчиво чувствовать на поле, и это повредит качеству игры. Соответственно, в зависимости от покрытия поля лошадь ведет себя совершенно по-разному. И это ощущается, то есть игроки рассказывают о том, что на разных поверхностях лошадь определенным образом ведет себя в игре. И что очень важно, то что на самом деле в игре значение именно лошади, оно очень важным является. И зачастую, если игрок не сильно опытный и ему дают уже умелую лошадь, то она спасает игру. Представляете? То есть больше чем 50% и качества игры в поло зависит от того, насколько натренирована и напрактикована лошадь. Вот такие дела. Посмотрите, лошадки, которые стоят на замену. В случае, если необходима будет какая-то экстренная замена, в случае, если что-то случится, то лошади готовы. Они разогреты, они готовы сменить, подменить и пуститься в атаку на благо команды. Смотрите, почти все девочки на замене стоят у нас, ждут, разогретые, нацелены на победу. Девчонки. Ну что, кто же выиграет сегодня? Давайте посмотрим. По правилам игры все довольно просто. Две команды по 4 всадника соревнуются во время матча, разделенного на 4, 5, 6, 7 или 8 периодов, или чакеров, по 7,5 минут каждый, которые перемежаются 3-минутными перерывами для смены лошадей. Игроки с помощью клюшки должны толкнуть пластиковый мяч диаметром 8,5 см и забить как можно больше голов, передав его между двумя плетеными стойками. Уровень игроков определяется по их гандикапу. Оценка по шкале от -4 до 10, где -4 – это начальный уровень. В мире всего 10 игроков с гандикапом 10, и все они, как вы думаете, кто? Аргентинцы. Двое судей находятся верхом на игровом поле, а третий наблюдает за игрой снаружи. По итогам матча лучшей команде, а также лучшей лошади вручается кубок. Мне только что подарили мячик от игры в поло. Счастью не было предела, потому что у меня в руках мячик, которым играет сейчас команда. Просто невероятно. Он легкий. Это просто классный подарок. Вообще не ожидала. Muchas gracias. Счастливый обладатель мяча. Вы посмотрите, с ним сегодня играл как раз номер 1 во всем мире. Это, получается, игрок команды в поло номер 1. Команды Дельфинос? Дольфина. Номер 1. Играл сегодня этим мячом. Вот, мяч с отметинами. Они сегодня в него били, и он улетел, получается, за пределы поля. И мне его подарили. Представляете? Вы посмотрите, они их охлаждают вот такими вентиляторами с прохладной водичкой. Вот, они проходят по кругу и охлаждаются этими вентиляторами. Просто невероятные. Стоимость пола пони колеблется между 3 и 15 тысячами долларов. Хороший пони сочетает в себе резвость. Он способен весь 7-минутный чакер скакать со скоростью 60 км в час. А еще пони отличается ловкостью и интеллектом.
Лошадь должна чувствовать ритм игры, предугадывать ее развитие, мгновенно останавливаться на всем скаку и разворачиваться на 180 градусов. Чтобы выработать у лошади все эти качества, нужно затратить как минимум 3 года. Конное поло называют самым дорогим видом спорта в мире. Чтобы участвовать в чемпионатах, у каждого игрока должно быть около 8 лошадей. Спортсмены меняют лошадей после каждого периода. Кстати, интересно, что среди всех ныне существующих командных видов спорта конное поло может похвастаться самым большим полем. Его размеры 275 метров в длину и 180 в ширину. К примеру, по стандартам УЕФА размер поля для футбола 105 на 68 метров. Вот сейчас они проверяют частоту сердца. Доктор смотрит за ними, за лошадками. Не слишком ли она перегрета? Все, может дальше участвовать в игре. Боже, какая подготовка невероятная. Просто насколько внимательно они смотрят за животными. Просто профессиональный уровень, вы посмотрите. Какой сервис. Вот они ее тоже моют, дают ей водичку попить, за ней ухаживают. Просто такая красота. Помните фильм «Красотка», где они выходили на поле и они заделывали дырочки, которые оставляли как раз-таки лошадки на поле? Чтобы следующая игра прошла успешно, нужно втоптать обратно кусочки земли.